Всем привет! Давно не было новых роликов, но на то были свои причины, скажем так. Сейчас на часах 12 часов ночи. Самое время сделать очередной обзорчик на свою работу. Это у нас Toyota Ford Tuner. Установил сюда линзы AMS Z7, они же AUZUM A9. Интересная история с этой машиной, <как> вот смотрите я поставил в 2018 году сюда под гайку линзы infolight, вот такие вот они не выгорели, все прекрасно с ними, потом чуть позже я их переставил на шпильки, потому что машина жесткая и она вибрировала на такой дороге сильно горбатой Потом э инфолайт лампы, по-моему, или что там было до этого, я поменял на лампы Philips Extreme Vision. Вот, XV2. То есть человек ко мне приехал, э вот, у него 10 тысяч люксов в пике через стекло давали эти линзы. Ну, вот эти вот. 50 ватные блоки кстати стояли забыл сказать то есть вот блоки то есть максимально прокачанный ксенон но у человека как бы он мой подписчик привет руслан есть проблемы там скажем со зрением и света мало мало решили попробовать поставить вот такие вот линзы потому что у них поплотнее свет Именно в бок светит. То есть в пике ксенон чуть-чуть ярче, но Билет дает вроде как больше света. Ну, и не вроде как а в принципе по люксметру мы протестировали, он дает больше света. Все, в принципе, установлено. Было непросто. Пришлось те старые шпильки оставить, как бы, ну, чтобы не сверлить уже новые дырки. И при помощи таких пластиночек линзу пришлось вверх поднять, потому что отверстие в самом корпусе фары, оно э, достаточно, ну, небольшое, и э, большая длинная часть задняя у линзы, э, а амс, неважно, она упиралась в нижнюю часть этого отверстия, пришлось там где-то на сантиметр-полтора поднимать линзу ближе к верху. И вот, собственно говоря, это видно как бы. То есть линза у нас немножко под верхом. Ну, в принципе, это все лирика. Приступим к дорожным тестам, посмотрим, как оно светит на дороге. Итак, мы находимся на улице в кооперативе ну в принципе свет хороший получился то есть по люксметру у меня 3 метра до стены как обычно вышло где-то 85 с половиной 9 что хочется отметить то есть вот от машины примерно до начала вот света где-то три три с половиной метра но из машины когда сидишь то этого не видно Здесь еще есть в этом автомобиле туманочки. Ну, туманочки там стоят с LED-лампочками, не очень дорогими. Ну, мы уже, скорее всего, их поменяем потом. Вот туманочки. То есть, как видите, туманочки дополняют. Но адски слепят 100%. Так, ну и дальний свет. Дальний свет, у нас, естественно, в билинзе светодиодной. Пока разжигается ксенон. Вот видите, в зоне дальнего света у нас стоит ксенон. По люксметру без стекла я замерял 28 тысяч люксов. Получился свет. То есть, как видите, я вижу до конца кооператива туда 300 метров. Вот сейчас приближу. Вот видите, там все видно. Деревья, там гаражи, столбы, короче. То есть, если где-то ехать по полям, по каким-то, то включил так вот дальний свет и видишь там капец куда. Ну вот еще раз поклацаю. Вот ближний свет. Все равно немножко, конечно, присутствует у нас оранжевый оттенок сейчас сфокусируемся вот так вот оранжевый оттеночек присутствует синева ну в целом свет очень хороший получился то есть плотность света по краям между галочками достаточно высокая вот ну вот так вот еще раз дальний свет поморгаю то есть сразу Сейчас я увеличу, чтобы было виднее вдали. Фиксируем все, фокус, фокусировку. Включаю дальний свет. Ну, тут зарево. Просто зарево. Ну, никакие LED-лампочки, просто даже близко не стояли к этому. Ксенон долго, конечно, разжигается, но когда он разжегся, тут просто взлетная полоса. Как днем видно. Ну, как-то так. На этом все. Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Всем пока. И не забываем смотреть другие видосики. На канале. Всем пока!